Знают все, что в декабре праздник будет на дворе. Загадай свое желание. Напиши скорее послание. К дедушке, но не простому, а волшебному такому. С бородой и красным носом мы его зовем Морозом. И сегодня, в этот вечер, состоится ваша встреча. Ты готов? Тогда вперед! Дед Мороз давненько ждет. Ты посмотри, кто к нам заглянул. Внучек, здравствуй, радость моя, а я скучал по тебе. Расскажи-ка дедушке, хорошо ли ты себя вел в этом году? Не слышу, говори громче. Ты молодец, не то что мой сорванец. Вижу, ты хороший мальчик. Ты уже написал мне письмо? Если нет, то скорее пиши. Ну вот, кто-то еще прислал письмо. Ждет новогоднего волшебства и подарка. Взрослые знают, что пришла зима. Поэтому одевайся теплее в новом году, чтобы не заболеть, и чтобы румянец всегда играл на твоих щечках. Слушайся родителей, ешь побольше полезных овощей и поменьше конфет и сладкого, и тогда будешь большим и сильным, как я, и таким же веселым, как мои помощники. Внучек, ты, конечно, знаешь традицию наряжать новогоднюю елочку, украшать ее гирляндами, шариками и волшебными огоньками. Вот и сейчас я хочу зажечь на своей елочке волшебные огоньки. И ты мне можешь в этом помочь. Давай с тобой скажем волшебное заклинание. Оно очень простое. Повторяй за мной. Итак, раз, два, три, елочка, гори! Ну вот, видишь, какая у нас елочка. Ты настоящий помощник. Молодец. Олененок, ну опять твои рога в кадре. Ну отрасти уже, а? Ну третий дубль уже портишь. Ну, внучек, мне пора собираться в дорогу, разносить подарочки тебе и другим детишкам. Поэтому я желаю тебе счастливого Нового года. До встречи, мой хороший. Thank you.
В гости к нашим малышам елочка явилась, разноцветными шарами елка нарядилась. Перед елочкой мы встанем, песню дружно ей подарим. Thank you.
до снежки играть начнем. Кидай! Не промахнись! Осторожно! А ты пригнись! Точно целься! Ты молодец! Ой, игре уже конец! А это еще можно разбить? Давай! Горсть большой и скоро проиграем, ребятки! Ну-ка! Thank you.
Дед Мороз, Дед Мороз, Дед там ёлочку
На празднике пели? Да. Танцевали? Да. А гостей моих с леса привечали? Да. Ну, за это я вам подарю подарки. Ой, а где же мои подарочки? Дедушка Мороз, ты забыл свои подарочки в лесу. Ой, не беда. Сейчас волшебным посохом три раза смахну, и подарки появятся. Раз, два, три. Подарки появились из леса. Спасибо, вот Дедушка Мороз, кто такие подарочки принёс. Ну-ка, сейчас посмотрим, кто там. Ух ты, какие сладости! Ну, давайте везите их в группу. В группе деткам там раздадите. Везите. Ладно, мы пели, танцевали и плясали. Дедушка Мороз, ну что ж, нам пора прощаться. Дальнюю дорогу собираться. Пришла пора прощания. Встретимся с вами через год. До свидания. Маленький секрет.